Порядка 5 миллионов рублей мошенники списали со счетов якутян через мобильное приложение. Новый способ дистанционного мошенничества добрался и до Якутии. Злоумышленники представляются сотрудниками банка и говорят, что хотят помочь сохранить деньги клиента, поэтому просят установить специальную программу, которая позволяет получить удаленный доступ к смартфону. Как уберечь свои накопления и распознать аферистов, расскажет Саргалана Федорова. 28-летняя жительница Якутска установила на телефон приложение и перевела мошенникам более 69 тысяч рублей. Ей позвонила женщина с неизвестного номера и представилась сотрудником банка. Сообщила, что от ее имени поступила заявка на оформление кредита. Для отмены нужно срочно скачать приложение и подтвердить доступ к телефону клиента. Я установила приложение, зашла в личный кабинет свой, посмотрела вкладки «Кредиты». Так как там не было заявки, они меня спросили, какие у меня банки еще установлены, и с какими банками у меня есть продукты. Я сказала, у меня есть Тинькофф банк, Ренессанс банк. Приложение называется TeamViewer. Оно открывает доступ к вашему устройству. Злоумышленник без труда может завладеть вашими любыми конфиденциальными данными, а также управлять приложением мобильного банка. Таким образом были обмануты 5 человек. Для подключения аферисты просят сообщить код. Тем самым получают полный контроль над телефоном жертвы. Если вы скачали все-таки это приложение, не сообщать код. Для того, чтобы подключиться, ему нужен этот код. И 2 приложения, то есть это как у потерпевшего должна сторона приложения быть установлена и у мошенника. Сотрудники МВД в очередной раз предупреждают особо доверчивых. Банки никогда не будут просить совершить какие-либо действия, назвать кодовое слово, одноразовые пароли. На удочку аферистов также попадаются пожилые люди, которые отдают мошенникам сбережения в обмен на компенсации заранее купленные биоактивные добавки. Вот недавно был случай. Потерпевшего у нас развели на 5 миллионов рублей. С прошлого года он платил деньги, они ему обещали компенсацию, он платил как зомбированный. То есть они зомбируют. То есть здесь, кто бы вам ни звонил, кем бы ни представлялся, позвонить необходимо в полицию и заявить о этом случае. Никаких денег никуда перечислять не надо, никакой компенсации не будет. Бесплатный сыр только в мышеловке. Всего с начала года в республике зарегистрировано 60 случаев дистанционного мошенничества. Если человек на том конце провода начал требовать ваши персональные данные, секретные коды и пароли, то следует сразу прервать разговор. Правильнее всего набрать вручную номер банка, указанный на карте, и уточнить, звонил ли вам представитель кредитной организации. Саргалана Федорова, Джолустан Иннокентьев, Якутск.